Всем привет, ребята, с вами я, Яблочко. Сегодня я вам покажу, как свистеть в ладоши, как кукушка. Выглядеть это будет вот так. Вот так вот. Для первого мы должны сделать так. Вот у нас посередине руки. Мы делаем так. У нас здесь есть вот такое вот отверстие. Мы вот так берем. И вот у нас вот эта часть руки остается. Мы вот так запинаем. И вот у нас такая небольшая коробочка получилась. Вот мы дуем в кости. И у нас получается звук кукушки.